зацените какой тихий океан здоровый пока не видишь на глобусе и на карте это непонятно То есть, допустим это вот африка здоровая она хорошо вот ну атлантический океан тоже не маленький но... такое а вот тихий океан вот он просто это не пролив, это просто половина земного шара, даже больше вот тут еще не кончается вот столько просто и вот теперь только Австралия Что на самом деле Тихий океан огромный как его Магеллан переплыл в свое время я даже себе не представляю кстати на глупости размеры у стран чуть-чуть другие как-то Африка больше выглядела в ну, То есть есть искажение, когда на плоскую карту смотришь, на глобусе размеры очень сильно отличаются.